Молимся. 하나님 은혜에 감사드립니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 오늘도 우리를 예배 자리로 인도하심 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты позволил прийти сегодня нам на служение. 성령의 충만함을 허락해 주옵소서. Наполни нас сейчас силой Святого Духа. 말씀의 은혜가 임하는 시간이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы благодать пришла через Слово Божие. 하나님께 예물 올려드립니다. Мы приносим Тебе наши приношения. 기뻐 받아주시며 세계복음화 위에 사용해 주옵소서. Прими их с радостью и используй на всемирное проповедование миссионерства. 예물 드린 우리 모든 성도님들의 기도를 들어 주옵소서. Услышь каждую молитву, которая принесла Тебе приношение. 그래서 하늘에 넘치는 신령한 복으로 저들의 인생을 채워 주옵소서. И благослови всех нас всяким небесным благословением. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 우리 창세기 6장 1절에서 8절 말씀 보시겠습니다. Рассмотрим Бытие, 6 глава, с 1 по 8 стих. Это вообще Новый Завет и первая книга. Бытие, 6 глава, с 1 по 8 стих. 창세기 6장 1절에서 8절입니다. Бытие, 6 глава, с 1 по 8 стих. Бытие. Это первая книга, самая. Бытие, 6 глава, с 1 по 8 стих. 우리 한 목소리로 함께 Все 보겠습니다. вместе прочитаем. 사람이 땅 위에 번성하기 시작할 때에 그들에게서 딸들이 나니 하나님의 아들들이 사람의 딸들의 아름다움을 보고 자기들이 좋아하는 모든 여자를 아내로 삼는지라. 여호와께서 이르시되 나의 영이 영원히 사람과 함께하지 아니하리니 이는 그들이 육신이 됨이라. 그러나 그들의 날은 120년이 되리라 하시니라. 당시의 땅에는 네피림이 있었고 그 후에도 하나님의 아들들이 사람의 딸들에게로 들어와 자식을 낳았으니 그들은 용사라 고대 명성이 있는 사람들이었더라. 여호와께서 사람의 죄악이 세상에 가득함과 그의 마음으로 생각하는 모든 계획이 항상 악할 뿐임을 보시고 땅 위에 사람 지으셨음을 한탄하사 마음에 근심하시고 이르시되 내가 창조한 사람을 내가 지면에서 쓸어버리되 사람으로부터 가축과 기는 것과 공중의 새까지 그리하리니 이는 내가 그것들을 지었음을 한탄함이니라 하시니라. 그러나 노아는 여호와께 은혜를 입었더라. 아멘. 예전에 어떤 한 목사님이 계셨습니다. Раньше был один пастырь. 근데 이 목사님의 두 아들이 한 공산주의자에 의해서 죽임을 당했어요. И у этого пастыря были два сына, которых убили коммунисты. 여러분은 누군가가 여러분들의 자녀를 죽였다. 어떻게 하시겠습니까? Например, представьте, что кто-то убил ваших детей. Что вы будете делать с этим человеком? 니 죽고 나 죽자 이렇게 되겠죠. Наверное, 사실. вы скажете, и ты умри, и я умру. 그런데 이 목사님은요. 그 살인자를 양자로 받아들인 거예요. Но знаете, этот пастырь, у которого были убиты дети, он принял убийцу сыном. Да, да. 실제로 그 목사님이 계셨는데 이름이 손양헌 목사님이세요. Его имя Сон Янхон. Он реально был в истории Кореи. 저로선 잘 이해가 안 돼요. Я даже не могу понять его. 물론 우리를 위해서 십자가에서 죽으신 예수님의 사랑으로 그렇게 할 수 있겠죠. Наверное, это можно было бы сделать, думая об Иисусе Христе, который умер за нас на кресте. 근데 결코 쉽지 않은 일인 것 같습니다. Но это очень непросто. 그래가지고요. 이 양자를 삼으니까 주변에 있는 사람들이 깜짝 놀란 거예요. И когда произошло это событие, все окружение были просто шокированы 야, 어떻게 저럴 수가 있지? таким пастырем. 진짜- Как так можно поступить человеку? 진짜 사랑의 목사님이다 막 이러면서. На самом деле это действительно был пастырь любви. 근데 손영환 목사님이 고백했어요. Но этот пастырь исповедовал и сказал, 자기 너무 힘들었다고. что ему было очень непросто. 그렇죠. 자기 아들을 죽인 사람을 데리고 살려니 얼마나 힘듭니까? Представляете, как тяжело жить с убийцей его детей. 그냥 그 사람이 마음이 착해서 가능했던 일은 아닙니다. Это получилось не потому, что этот пастырь был добрый. 막 사랑이 엄청 커서 가능했던 거 아닙니다. Это даже было не потому, что он был любвеобильный. 이 사람은 어떻게 살인자를 자기 아들 삼을 수 있었을까요? Как же можно было пастырю сделать убийцу приемным сыном? 하나님께서 주시는 은혜가 아니면
불가능하다는 사실. Если бы не благодать Божья, это невозможно было бы сделать силами человека. 세상 사람들은요, 긍정적인 생각하면 된대요. Мирские люди говорят, в любой ситуации надо иметь позитивные мысли. 할 수 있다 이렇게 생각하면 다 할 수 있답니다. И говорят, если человек будет думать, что ты все сможешь, значит у тебя все получится. Но 그리고 최선을 다하고 노력하면 된다라고 말합니다. и даже если человек будет и стараться, и прилагать все усердия, 그래서 세상 사람들은요, 자기 실력이 중요하다고 생각해요. прилагать все усердия и еще прилагать к этому свой интеллект, 내가 힘을 갖추는 게 중요하다고 생각해요. набирать силы физические и материальные. 내가 성공하는 게 중요하다고 И 생각해요. если человек будет иметь успех, 내 힘으로 할 수 있다라고 착각하는 거죠. и тогда думают, что все это вместе человек может преодолеть любую преграду. 물론 우리가 열심히 사는 거 중요합니다. Конечно, нам важно, чтобы мы жили усердно. 최선을 다하는 것도 중요합니다. Нам нужно во всем старание. 하지만 우리는 하나님의 은혜 없이는 할 수 없다는 사실을 꼭 기억하셔야 Но 됩니다. должны запомнить, что ничего невозможно без благодати Божьей. 거기에는요, 분명한 이유가 있어요. Есть причина. 왜 하나님의 은혜 아니면 안 될까요? Почему же, если не благодать Божья, ничего не получится? 성경은요, 우리에게 아주 중요한 근본적 문제에 대해서 이야기하십니다. Библия говорит нам о очень важных корневых проблемах. 우리는 이 원죄로 말미암아 하나님을 잃어버린 존재가 되었다라고 말씀하세요. Библия говорит, из-за первородного греха люди стали существами, которые потеряли связь с Богом. 원죄로 말미암아 하나님을 잃어버린 결과로 그때부터 흑암, 사단의 역사 가운데 살아가게 된 겁니다. И результатом потери связи человека с Богом является то, что человек стал находиться в плену сатаны и сил тьмы. 내가 아무리 노력해도 안 되는 거예요, 이게. Сколько бы человек ни старался, ему не выпутаться из этой ямы. 여러분들의 인생을 무너뜨리는 흑암의 역사. Это сила тьмы, которая разрушает вашу жизнь. 여러분들의 생각과 마음을 무너뜨리는 사단의 역사. Это сатана, который разрушает ваши мысли и вашу жизнь. 여러분들의 인생의 근심거리, 사건, 사고를 가져다주는 흑암의 역사가 있다는 겁니다. Это вот эта сила тьмы, которая приносит в жизнь человека беды и разочарования. 근데 나는 할 수 있어 한다고 이겨낼 수 있겠습니까? И как думаете, сможет ли человек своим позитивом, говоря, что я смогу, победить вот эти силы тьмы? 노력하고 최선을 다한다고 이겨낼 수 있겠습니까? Разве можно победить вот эти силы тьмы усердием и усилием человека? 나를 지키시고 나를 인도하시고 나를 견고케 하시는 하나님의 은혜가 없다면 우리는 반드시 무너지는 겁니다. Если не будет благодати Божией, которая нас оберегает, которая нас утверждает в Слове, несомненно, человек падет. 오늘 읽은 성경 본문 2절에 한번 보세요. 2절. Посмотрите сегодня Бытие 6:2. 하나님의 아들들이라고 말씀하세요. Здесь написано, тогда сыны Божии. 이 하나님의 아들들이 사람의 딸들의 아름다움을 보고 자기들이 좋아하는 모든 여자를 아내로 삼는지라 이렇게 되어 있습니다. Увидели дочерей человеческих, что они красивы, и брал их себе в жены, какую кто избрал. 그러니 이 흑암과 사단의 역사 가운데 하나님의 아들들마저도 무너질 수 있다는 겁니다. Это говорится о том, что даже несмотря на то, что это были дети Божии, они без благодати Божией могли грехопасть от плена сатаны. 그러니까 이 흑암의 역사, 이 사단의 역사를 우리는 잘 알아야 되는 거죠. Мы хорошо должны знать действия вот этих сил тьмы и сатаны. 성경은 뭐라 말씀하시냐? 우리의 대적이라고 В 말씀하세요. Библии что говорится про это? Говорят, что это наш противник, это наш враг. 그래서 늘 깨어 있어야 된다 이렇게 И 말씀하세요. сказано, всегда бодрствуйте. 즉 흑암의 역사가 있음을 알고
예수의 언약을 붙잡고 끝까지 싸우는 자가 되어야 되는 겁니다. Мы должны знать, что есть у нас враг, это сила тьмы. Мы должны знать, что есть Иисус Христос, держась за Него, мы должны постоянно вести духовную битву. 그래서 하나님의 은혜 가운데로 날마다 깊이 들어가셔야 돼요, И 여러분들. каждый день мы должны очень глубоко входить в благодать Божию. 근데 세상은 이걸 알지 못하니까 뭐라고 말해요? Но этот мир не знает вот этой истины. И что говорят? 아자아자 파이팅 할 수 있다 이렇게 말하는 И 거예요. они говорят, да, мы сможем. 공부 열심히 하고 돈 많이 벌면 돼 이렇게 말하는 겁니다. Говорят, надо усердно учиться, быть образованным человеком и богатым. 좋은 대학 나와서 성공하면 돼 이렇게 말하는 Нужно 거예요. поступить в престижный универ и быть успешным человеком. 아니요. 이 세상에서 가장 훌륭한 사람이 된다 하더라도 흑암의 역사는 이길 수가 없어요. Это не так. Почему? Потому что даже если вы станете самым известным и богатым в этом мире, не сможете победить вот эти силы тьмы. 이 세상에서 돈이 가장 많은 사람이 되더라도 흑암의 역사는 이길 수가 없어요. Даже если вы станете мультимиллионером в этом миру, вы не сможете победить силы тьмы. 그리스도 예수를 통한 십자가의 구원과 하나님의 은혜 가운데로 들어가지 않는 이상 이길 수 없는 겁니다. Извините. Если вы не войдете в благодать Божию, вы не сможете победить силы тьмы и проклятия. 그래서 여러분들 이 하나님의 은혜가 얼마나 중요한지를 늘 기억하십시오. И всегда запомните, насколько важна вот эта благодать Божия. 죄악 때문에 이 노아 시대의 모든 사람들이 심판받게 됩니다. И за развращение человека во времена потопа пришел суд Божий. 하지만 8절에 그러나 노아는 여호와께 은혜를 입었더라 Ной же 말씀하세요. обрел благодать пред очами Господа. 모든 사람들이 이 흑암의 역사, 사단의 역사 가운데에서 다 무너지고 있는데 Все люди грехопали под силами тьмы, под силами сатаны. 원죄로 인하여 하나님을 잃어버린 결과로 다 실패하고 있는데 Из-за первородного греха все люди обречены на поражение. 다 죄악 속에서 타락하고 있는데 Все люди развратились во грехе. 단 한 사람 노아는 여호와께 은혜를 입고 홍수 가운데에서도 살아남는 축복을 누렸던 겁니다. Но был один человек Ной, который обрел благодать пред очами Господа и уцелел во время потопа. 저와 여러분들이 지금도 흑암의 역사 속에 있음을 꼭 기억하시고 하나님의 은혜만 누리시기 바랍니다. Помните о том, что и сегодня действуют силы тьмы. Они атакуют нас, и мы должны входить глубже в благодать Божию. 사람들이 하나님의 은혜 잃어버리니까요. 다 타락해 버렸어요. Человек потерял благодать Божию и развратился. 그리고 세상의 세속의 것, 물질의 것, 그거 사랑하면서 따라가기 시작한 겁니다. И стал жить, идя в этом миру за плотским, за материальным. 결국은 하나님의 심판을 맞이할 수밖에 없는 거였죠. И обречен был на суд Божий. 그래서 저와 여러분들은 하나님의 은혜 받은 성도들이 돼야 되겠습니다. И мы должны быть верующими, которые облекаются в благодать Божию. 하나님의 은혜 받았다는 것은요. 하나님의 마음을 이해한 사람이 됐다는 말과 똑같습니다. Что значит благодать Божия? Это значит, что мы понимаем сердце Божие. 여러분, 하나님의 눈물과 하나님의 애통함이 보이십니까? Видите ли вы Божью боль? Видите ли вы Его страдания? 보통 사람들이 слезы. 교회 다니는 이유는요. 내가 교회 열심히 다녀서 축복받기를 원하기 때문에 교회 다니거든요. Обычно люди ходят в церковь для того, чтобы, ходя усердно, получить какое-то благословение. 그런데 하나님의 은혜가 임하기 시작하면 하나님을 알지 못한 채 죽어가는 영혼들이 보이기 시작합니다. Но если на таких людей потом снизойдет благодать Божия, они увидят на месте действия души людей, которые находятся в мертвом состоянии. 그리스도를 이 땅에 보내사 십자가에 죽이실 수밖에 없었던 하나님의 애통함이 보이기 시작해요. Тогда человек увидит вот эту Божью боль, которая послала на эту землю Иисуса, чтобы спасти народ. 저도 예전에 교회 다닐 때는요. 맨날 교회 와가지고 하나님 공부 잘하게 해주세요. 돈 많이 벌게 해주세요. 우리 아버지 성공하게 해주세요. 늘 그 기도만 했었어요. Раньше, когда пастор не знал благой весть, он ходил в церковь и говорил: Господь, благослови, чтобы бизнес отца поднялся, чтобы я хорошо учился, поступил в престижный универ и был богатым. 왜냐하면 하나님의 마음이 보이지 않았거든요. И мне было безразлично Божье сердце, то есть Его желание.
근데 복음이 이해되어지고 하나님의 은혜가 임하기 시작하니까 하나님의 마음이 보이더라고요. Но после того, как снизошла на пастыря благодать Божья, он стал понимать благую весть, и он увидел сердце Божье. 자기의 사랑하는 외아들을 십자가에 죽이신 그 하나님의 마음이 이해가 되더라고요. Я стал понимать Бога, который отдал на распятие Иисуса, единственного Сына Своего Единородного ради нас. 그래서 성도가 은혜 받으면 그제야 비로소 하나님의 언약 가운데 나에게 주신 인생의 목표가 보이기 시작합니다. И если верующий облекается в благодать Божию, тогда он увидит в завете Божьем цель вашей жизни. 그 저도 하나님의 마음이 이해되고 나니까 내가 앞으로 뭐 하고 살아야 되는지가 보이더라고요. После того, как я облегся в благодать Божию, я увидел цель, или причину, как я должен жить дальше. 하나님 나에게 이 복음만 말할 수 있는 은혜 주옵소서. Господь, дай мне благодать, чтобы я всегда говорил благую весть. 지난주 금요일에도요 어떤 아줌마 한 명 만나가지고 복음 전했어요. В прошлую пятницу я передал слово одной женщине. 카페 사장님. Она хозяйка кафе. 그래가지고 복음을 전하는데 이분이 복음을 듣고 감동을 받으신 거예요. Я передал ей благую весть, она получила шок. 그래서 예수님 마음속에 И 영접하셨어요. приняла в сердце Иисуса. 바로 이 뒤에 있는 에반 카페. Кафе вот это, Иван. 저는요 현장 나갔다 와서 너무 감사하더라고요. Я пошел на место действия, пришел домой и очень благодарил Бога. 가끔 저는 그런 생각하거든요. 어쩌다가 하나님은 나 같은 놈을 목사로 세우셨을까 이런 생각하거든요. Я иногда думаю, как же Бог такого, как меня, поставил пастырем. 능력도 없고 실력도 없고 가진 것도 없고. Ничего не имею, нету каких-то особых талантов, даров 배운 것도 없고. и не образования такого высшего класса. 인생 게임 중독으로 그냥 쫄딱 망했던 인생인데. Ведь до веры в Иисуса был игроманом, пришел к совершенному краху. 하나님은 왜 나 같은 놈을 목사로 만드셨을까? Но почему же Бог такого меня поставил пастырем? 인물이 그렇게 없나? 막 이런 생각 많이 했거든요. Я думал на себя, я же не такой прям видный и солидный. 하나님의 마음이 이해되어지고 나니까 그냥 제 마음속에 딱 하나 마음을 품게 된 겁니다. 이 복음 전하게 해 주옵소서. После того, как я стал понимать душу Божию, я заложил в своем сердце желание говорить только благую весть. 그러면 그것 때문에 나의 모든 것들을 헌신하게 되는 겁니다. 하나님께. И ради этого я готов пойти. 노아도 그랬어요. 하나님의 한탄을 알았어요. Да, быть 모든 것을 жертвенным 드리게 되는 человеком. 겁니다. Да, быть жертвенным человеком. 내 삶도 내 시간도 내 돈도 하나님께 드리게 되는 거죠. То есть жертвуя своим временем, своей жизнью и деньгами. 노아도 그랬어요. И точно так же поступил Ной. 하나님의 마음이 이해된 겁니다. Он понимал сердце Божье. 그리고 하나님의 계획이 발견된 И 겁니다. он увидел Божий план. 그래서 그 인생을 하나님께 드렸습니다. И поэтому Ной посвятил свою жизнь Господу. 노아가 방주를 만들었잖아요, 여러분들. 배를 Вы 만들었잖아요. знаете, что Ной, он построил ковчег. 이 배 만드는데 몇 년 걸렸는지 아세요? Вы знаете, сколько времени ушло на строение этого ковчега? 요즘에는 배 하나 만드는데 1년 반이면 만듭니다. 엄청 큰 거라도. Даже если в современном мире люди строят большой корабль, уходит на строение его год-полтора. 근데 노아는 몇 년 동안 배를 만들었냐면 최소 70년 동안 만들었어요. Но сколько же строил Ной свой вот этот ковчег, да, корабль? 70 лет. 그리고 최대 120년까지 만들었다고 말하는 사람도 있어요. И есть люди, которые говорят, что, возможно, на строение ковчега ушло не 70, а 120 лет. 여러분들 70년 동안 배만 만들어 보세요. 어떻겠어요? Представьте в своей жизни, что в течение 70 лет вы строите корабль. 근데 노아만 그런 게 아니고 노아의 세 아들들도 함께 배를 만들었어요. Но не только Ной строил корабль, но и его 3 сына вместе с ним. 무려 70년 동안. 70 лет. 이거 불가능한 일이잖아요. Это невозможно. 하나님의 은혜가 임하고 나니까 노아는 그런 인생을 살 수 있었습니다. Так как на Ноя пришла благодать Божья, он смог жить такой жизнью. 세상 사람들이 볼 때는요, 진짜 고리타분한 거예요. На взгляд мирских людей кажется, это просто безумие. 에휴, 왜 저러고 살아? 이렇게 말합니다. Говорят, почему он так живет?
오늘 여러분들 비도 오고 얼마나 좋습니까? 시원하고. Сегодня прохладная погода, да? Осень, идет дождь. 이런 날 카페에 가서 커피 한잔 하면서 여러분 케이크도 한 조각 먹고. Например, зачем вам приходить сюда? Могли бы пойти, например, в кафетерий, выпить теплого кофе хорошего с тортом, пирожным. 여행도 가고 바람도 쐬고 얼마나 좋습니까? Или бы поехали в путешествие. Как было бы хорошо, но 근데 여러분들은 뭐 한다고 여기 나와 계십니까? ради чего вы в такую погоду пришли сюда? 다 예쁘게 화장하고 놀러 가는데 뭐 한다고 여기 와 계십니까? Зачем вы пришли? Для чего пришли сюда? Собрались, накрасились. 뭐 한다고 여기 와서 홍감성 목사한테 고리타분한 소리 듣고 계십니까? Почему вы пришли сюда, да, и слышите от пастыря нашего, как он говорит, что ковчег Ноя строить это было безумие. 이 세상 사람들은 이해를 못 하는 거예요. Люди мирские это не понимают. 배 짓고 있는 노아를 향해서 사람들이 뭐라고 생각했을까요? Как думаете, о чем думали люди, глядя на Ноя, который строит ковчег в ясное небо? 배를요 산 꼭대기에서 짓고 있어요. Он строил небо на горе, высокой горе. 바닷가에서 짓는 것도 아니고. Даже не на море, а на горе. 그것도 무려 70년 동안. 70 лет. 어이구 저 바보 이렇게 말하지 И 않겠습니까? люди мирские говорили, вот дурачок. 하나님의 은혜에 임하지 않으면 안 되는 거죠. Если бы не благодать Божья, это было бы невозможно. 근데 마지막에 웃은 사람은 누굴까요? Но кто же смеялся последним? 비가 오고 홍수가 차서 내가 죽을 위기에 당하니까 그제서야 사람들 깨닫는 거죠. И когда начался уже потоп, от которого людям невозможно было спастись, они тогда поняли причину. 사람들은 장차 임할 심판을 알지 못합니다. Люди сегодня не знают о том, что их ждет суд Божий. 히브리서 9장 27절에 보니 28절에 보니 9장 27절에 보니까 사람이 한 번 죽는 것은 정했고 그 이후에 심판이 있다 이렇게 말씀하시잖아요. Евреям 9:27 говорится, что человеку однажды положено умереть, а потом будет суд. 이 땅 떠나가는 날까지도 모르는 거예요. 심판이 있음을. И люди не знают о том, что будет суд до того времени, пока не окажутся на смертном одре. 성경에 보면요. 이런 말씀 나와요. Библия говорит, 노아 홍수가 있기 바로 전까지도 사람들은 결혼하고 시집가고 장가가고 잔치 벌였다 이렇게 돼 있습니다. в Библии говорится, что до того, как начался потоп, люди веселились, выходили замуж, ели, пили и гуляли. 근데 어느 날 큰 홍수가 와가지고 자기 인생을 덮어버린 거예요. Но в один из дней пришел потоп и накрыл полностью жизнь человека. 그러니 장차 임할 하나님의 심판을 알고 미리 준비할 수 있는 은혜를 하나님 주신 거죠, 노아에게. Господь дал Ною благодать заранее. Он открыл ему секрет того, что придет потоп. 그래서 하나님의 은혜를 받는다는 것은 굉장히 중요한 것입니다. Очень важно, чтобы мы облекались в благодать Божью. 그래서 하나님은요, 성도들에게 항상 은혜를 넘치도록 부어주십니다. И Господь, Он дает верующим в изобилии благодать Божью. 내 힘으로 인생 살아가는 것 아니고 내 능력으로 인생 살아가는 것 아니기 때문에. Почему? Потому что мы живем не силами своими и не силами человека. 인생의 위기 속에서 넘어지지 않도록 은혜 주십니다. Господь дает благодать, чтобы в момент сложной ситуации мы не упали, не разочаровались. 인생의 참된 사명을 발견하도록 하나님 은혜 주십니다. Господь дает благодать, чтобы мы увидели истинную свою роль или же предназначение в нашей жизни. 그때 하나님이 응답과 현장에 중요한 증거들을 주십니다. 그걸 축복이라 하는 И 겁니다. тогда Господь дает благословение, то есть мы станем свидетелями на местах действия, и Господь дает нам ответ. 오늘부터 여러분들 은혜에 도전하십시오. Сегодня просто облекайтесь каждый день в благодать Божию. 사실 우리 인생이 때마다 순간마다 무너지는 이유가 하나 있어요. Есть причина, почему же мы постоянно падаем. 여러분들에게 있는 옛사람 때문입니다. Потому что у нас есть наша ветхая природа. 이 옛사람 버리는 게 쉽지가 않아요. На самом деле отказаться от этого
от этой ветхой природы очень непросто. 과거의 모양을 버리지 못해서 그것 때문에 실패하고 무너지는 사람들 굉장히 많습니다. Очень много людей, которые не могут освободиться от своего прошлого и идут путем постоянного поражения. 사단도 이걸 잘 압니다. И сатана это тоже хорошо знает. 여러분들의 연약함을 너무 잘 알아요. Он знает все наши слабости. 여러분들 나를 알고 남을 알면 100번 싸워 100번 이긴다는 말이 있습니다. Есть, значит, пословица: если бы я знал себя и знал другого человека, врага, я бы победил даже в 100-летней битве. 여러분들의 연약함을 잘 알다 보니까 여러분들의 연약함을 사단이 자꾸만 틈타는 거예요. И вы знаете, что сатана, он знает наши слабости и постоянно на это давит. 경찰들이 수사를 할 때요, 한 가지 특징이 있습니다. Когда, значит, полицейские ведут расследование или ищут, и чтобы раскрыть преступление, у них есть одна особенность. 예를 들어서 이 사동에서 살인 사건이 한번 터졌다 생각해 봅시다. Например, предположим, здесь на Содоне произошло убийство. 누군가 죽었어요. Кто-то умер. 그러면 경찰은 가장 먼저 누구를 찾아보는지 아세요? Как вы думаете, в первую очередь, кто попадает под подозрение? 과거에 살인 전과가 있던 사람들 먼저 살펴봅니다. Попадают под подозрение люди, которые сидели раньше за убийство. 왜냐? 살인을 한번 저질렀던 사람은 또 살인을 저지를 수 있으니까. Почему? Потому что если человек однажды совершил убийство, значит, он совершит и еще раз. 희한하게도요, 사람을 한번 죽여봤던 사람은요, 나중에 또 살인을 저지르는 경우들이 많습니다. Вы знаете, это очень странно, но тот, кто убил один раз человека, он убьет и второй раз. 막 남의 물건을 훔친 사람은요, 맨날 훔치고 앉아 있어요. Если, например, человек вор, да, карманник, он постоянно ворует, это его образ жизни. 성폭행을 저질렀다 맨날 성폭행만 하고 있어요. Например, тот, кто совершает насилие, он все время живет, это его образ жизни. 우리에게 남아있는 이 옛사람. Вот и точно так же в нас есть наш ветхий человек. 하나님의 은혜가 아니면 뛰어넘을 수 없습니다. Если у нас не будет благодати Божией, мы не сможем победить даже сами себя. 이게 어찌 보면 우리를 실패시키는 건데 하나님의 은혜가 임하면 우리에게 중요한 전도의 축복이 됩니다. Здесь как палка о двух концов. Если мы не откажемся от этого ветхого человека, это ведет нас к поражению. Но если в нас придет благодать Божия, это станет удивительным благословением. 저한테 사역을 많은 분들이 부탁을 하시거든요. Многие люди просят меня провести служение. 근데 이분들이 보통 어떤 문제를 가지고 저한테 오시냐면 중독의 문제로 오세요. И вы знаете, какие люди приходят ко мне и просят, чтобы я провел у них служение. Это люди, которые находятся в какой-либо зависимости. 어떤 분이 목사님 이야기 좀 할 수 있을까요? 이렇게 물어보시는 거예요. Кто-то говорит: пастор, возможно ли с вами поговорить? 왜 그러세요? 이렇게 물어봤죠. И я спрашиваю: да, а в чем дело? 우리 아들이 게임 중독이에요. 이렇게 대답하시는 거예요. И этот человек говорит: вы знаете, сын попал под власть игромании. 제가 전적이 화려하잖아요. 게임 중독. Вы же знаете раньше, что я был точно таким же. 근데 거기에서 빠져나왔단 말이죠. 하나님의 은혜로. По благодати Божией я просто вышел от этой зависимости. 그러니까 저는 이 옛사람 때문에 인생이 쫄딱 망했었는데 지금은 이것 때문에 많은 사람들을 복음으로 살리고 있어요. Вы знаете, на самом деле из-за этой ветхой природы я пришел к совершенной гибели, но теперь облегся в благодать Божию и знаю, как спасти таких же людей. 그래서 여러분들의 옛사람, 여러분들의 연약함이 전도의 축복이 되도록 은혜 받으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы облекались в благодать Божию. Мы победили нашу ветхую природу, и это стало свидетельством на местах действия. 많은 사람들이 상처 때문에 마음과 생각이 무너진 채 살아갑니다. Сегодня очень многие люди живут в этих ранах прошлого. 하나님의 은혜 가운데에서 상처가 치유되어지는 능력을 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы среди благодати Божией вы получили исцеление от ран, и эти раны стали для вас платформой для благословения. 많은 사람들이 현실의 두려움, 미래에 대한 두려움 속에 살아갑니다. Многие люди живут в страхе за сегодня, за будущее. 하나님의 은혜 속에서 강건하여지는 축복 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы облекались в благодать Божию и были твердыми и уверенными в этой жизни.
지금 제 큰 딸이 고등학교 1학년이거든요. Моя дочь старшая учится в старшей школе. 근데 그림을 그려요. Она хорошо рисует. 근데 이 그림 그리려면 대한민국에서 돈이 엄청 많이 들어가거든요. Вы знаете, очень много нужно денег, чтобы учиться в этом художественной академии. 그럼 제 월급으로 가능하냐? 불가능합니다. Всей моей зарплаты не хватит, чтобы оплатить ее учебу. 근데 이제 조만간 얘가 대학을 간단 말이죠. И вот уже подходит время, когда она должна поступать в универ. 근데 그 밑에 한 살 어린 동생이 또 있어요. И у нее есть еще, у меня еще есть младшая дочь. 이제 조만간 두 놈이 다 대학을 가겠죠. И оба они вот-вот должны поступать в универ. 그래서 저는 지금부터 기도하고 있어요. Я молюсь. 하나님 돈 좀 주세요라고 기도하는 게 아니라 Я молюсь не за то, что Господь дает денег. 나는 저 두 놈을 키울 능력이 없으니까 하나님이 알아서 하세요. 이러면서 기도하고 있어요. Я говорю, Господь, нет у меня каких-либо способностей растить этих двух детей. Господь, Ты их расти, Ты их неси за них ответственность. 세상 사람들은요, 애 키우기가 무서워서 애를 못 낳는다고 합니다. Сегодня люди в миру из-за страха и ответственности за рождение детей не имеют детей. 인생이 두려운 거죠. 미래가 두려운 거죠. Почему? Потому что все время страх. Страх за свою жизнь, страх за будущее. 하지만 저는 하나님께서 왜 나에게 이 가정을 주시고 이 자녀를 주셨는지 알기 때문에 두려워하지 않습니다. Но я не боюсь. Почему? Потому что я знаю, почему Бог дал мне именно эту семью, именно этих детей. 이거는 긍정적인 사고방식을 갖는다고 해서 되는 게 아니에요. Это происходит в жизни не от того, что человек имеет позитивные мысли. 아자아자 할 수 있다 이런 마음으로 할 수 있는 게 아닙니다. Это не то, что когда человек говорит «я смогу» и идет вперед. 오직 하나님의 은혜가 여러분들에게 임하시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы на вас, на нас не зашла только благодать Божья. 결론입니다. Заключение. 우리가 어떻게 은혜를 지속할 수 있을까요? А как же мы можем иметь постоянно благодать Божью? 가장 중요한 건 예배입니다. Самое главное – это богослужение. 여러분들 예배의 축복 절대 놓치지 마십시오. Не упускайте вот это благословение богослужения. 그 카페 사장님도 고백하시더라고요. Женщина, вот эта управительница, директриса кафе сказала. 고등학교 때까지 교회 다녔는데 지금까지 20년 넘게 교회를 쉬고 있다. Она сказала, в старшей школе, до старшей школы она ходила в церковь, а теперь 20 лет уже как не ходит. 그래서 사람은 영적 존재이기에 하나님 주시는 은혜 잃어버리면 살 수 없다라고 말씀드렸습니다. И я сказала, человек есть духовное творение, если потеряет благодать Божию, невозможно жить. 그 이분이 울면서 예수를 И 영접하셨거든요. она, знаете, со слезами приняла в сердце Иисуса. 여러분 예배의 축복 절대 놓치지 마십시오. Не упускайте благословение богослужения. 또한 그 속에서 하나님이 함께 하시는 축복 반드시 누리셔야 됩니다. И надо через богослужение видеть то, что Бог, Он вместе с нами. 기도를 통하여. Через молитву. 네, 여러분들 기도 속에서 하나님 주신 성령 충만함을 꼭 누리시고요. Наслаждайтесь, наполняйтесь силой Святого Духа через молитву. И 마지막으로 현장에서 하나님 주시는 증거를 누려야 됩니다. мы должны иметь свидетельство в нашей жизни. 아 진짜 때로는 삶이 어렵고 힘들 때도 있어요. 저도 목사이지만. Конечно, несмотря на то, что я пастырь, так как мы все люди, в жизни приходят сложности и проблемы. 그 때로는 걱정하는 마음도 올라올 때도 있어요. Конечно, не отрицаю, что приходит в душе переживания. 이것저것 내야 될 건 많은데 통장에 잔고는 별로 없고 막 이럴 때. Бывает, когда вот нужно оплатить счета, а на счету-то и денег как таковых нет. 마음이 근심되고 두렵고 무너지려고 할 때마다 하나님 저에게 힘을 주시는 방법이 있어요. Вы знаете, и когда каждый раз приходит в сердце переживание, страх, Бог дает мне. 말씀 속에서 은혜를 주시더라고요. Дает благодать через Слово Божие. 그래서 확신하게 하시고. И дает мне уверенность. 기도 속에서 성령 충만함을 주세요. И через молитву дает мне силу Святого Духа. 그래서 흔들리지 않게 하시고. Чтобы я не колебался. 현장에서 증거를 주세요. И на местах действия Он дает мне свидетельство. 그래서 감사할 수 있게 하시더라고요. И поэтому я просто за все благодарю Бога. 하나님의 은혜 임하면 다 끝납니다. Если мы облечемся в благодать Божью, для нас все
закончится и начнется. 하나님의 은혜를 누리는 우리 귀한 러시아 성도님들 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы были верующими, которые облекаются в благодать Божию. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. И я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 오직 하나님의 은혜 가운데 살아가도록 우리 모두를 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы мы жили всегда в Твоей благодати. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 하나님의 은혜만 누리기를 원하는 모든 우리 러시아권 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает облекаться в благодать Божью, 그 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, детьми, бизнесом и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. Аминь. 감사합니다. 예배 마쳤습니다.